Всем привет, мы будем готовить вот такой вот рецепт от кашля. Второй. Вот, болею. Буду банана, молока и кашля. Молока надо, как мы приготовим, я вам покажу. Сейчас забьется немного. Давай перемешай. Это мы молоко добавили. Добавляем, значит, молоко. Мед. Добавить мед. Мед. Вот такая карамелька. Случайно тебе. Как называют? Коктейль карамелька. Вот. Мы сделали вот такую штучку. Мне она очень понравилась. Тут бабушки сада. Я еле поставила телефон, подвинула. Там девочка катается. Все то же самое. Хождение по гвоздям, лежание на стекле, падание без поддержки на руки людей спиной. Александр, в чем суть этого проекта? Это так называемый психокульт, очередной психокульт. В последнее время достаточно много говорится о психокультах. Это секта, которая организована по принципу тренингов и семинаров. Горький никого не знает. Кстати, болеет. Как это назвать? Не хочу употреблять слово секта. Кружок. Не знаю, что это. Экстремальным спортом. Ходьба по грани, заигрывание со смертью может быть причиной своеобразных отношений к себе или, может быть, все вообще Думаешь, простая, что это не так? Это кольцо показывает факт. Маша. Потому что, конечно, вот когда Почему ты приехала в Рашу? Просто так. Просто нет. Маш, ты не можешь сказать, что это маг. Это маг? Да, конечно, это маг. Мне все надоело с этими вопросами. Каждый день читаю комменты, но теперь читаю. Знаю. Это бесит. Давайте вместе петь эту песню. Каждый из нас ведь кого-то бесит. Ты не знаешь меня, но говоришь, как будто знаешь обо мне все. Ничего не знаешь, но все равно ты говоришь,
Пишите, что вы хотите. Соседи говорят нам. Не шумите. Знаете что? Мы пошумим. Маш, ты не можешь сказать им двоим, что мы пошумим. Вот ли? Ну, не знаю, видимо. Не все надо. Думаешь, я просто... Я птицу счастье свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. Открытый космос летит кометой, огибая. Теперь сама ночью, теперь это стая. Только улыбайся, улыбайся, и отдайся. Люблю на краю, сладкий теплый июнь, обчерчен. Люблю на краю, сладкий теплый июнь, обчерчен сломанный руль, с тобой играли в главную жизнь, в которой будем жить. Я теряю все, а ты сон, полный шкаф в компе. Эта песня простая, чтобы каждый растаял. Во дворе, чтоб играли пацаны на гитаре. Эта песня простая, чтобы каждый растаял. Во дворе, чтоб играли пацаны на гитаре. Знаешь, радость это хлопья с молоком, чтобы я угощаю. Тут до края света 5 минут пешком, но мы долетаем. В облаках никто не сможет разглядеть наши белые кеды. А мы там, где прямо каждый день можно спать до обеда. А знаешь, все мечты такие сладкие на вкус и свет. И выше неба ты мне улыбнись, я улыбнусь в ответ. Давай полетаем, что ли, это так легко ли, не волнуйся, я держу. Давай погуляем в школу, обещаю, что я никому не расскажу. Давай полетаем, что ли, обыкатывать шторы, как обертки для конфет. Давай погуляем в школу, если укажем в школу, дайся на 10. Sí, sabes que ya de nuevo donde tengo que volar contigo hoy. Y que tu mirada ya se abandonada, nuestra amiga Imogen. Tú eres el único más loco. Я не держусь руками, за букву за облаками, я кусаю губами, небо у тебя обнимаю. Тут на высоте можно все,
даже больше еще. Я себя пожигаю. Ой, я не вижу руками. Выстираю твои стихи, надеваю. На себя не покупаю. Тут на высоте можно все. Да что нас несет, я тебя догоняю. Ой, знаю. Моргины падали где-то. Это было мягко, но это я выпуск нас тут где-то. Кто я, где мое сердце, знает лишь одна вода. 100 раз обещала им не спорить, но влечет вновь меня море, как будто я его волна. Каждый новый шаг, каждый поворот, каждый след из дна вновь меня ведет. Мир больших ветров и бездонных вод. Я хочу уплыть, а в глазах каждый день океан бескрайний меня зовет за горизонт.